Джек показывает Мэг свою катушку Тесла. Итак, Джек, ты собирался рассказать мне о своей катушке Тесла? Ты сказала, что не хочешь слышать об этом. Да, я знаю, но это было некоторое время назад. Хорошо, я не знаю, хочу ли я об этом говорить. Давай, Джек. Ты тащил ее сюда всю дорогу в своем маленьком красном фургоне. Давай, просто расскажи мне об этом. Хорошо, я сделал ее на основе первоначального проекта изобретателя Николя Тесла. Это преобразователь воздуха с первичной и вторичной катушками, которые настроены, чтобы резонировать. В общем, это трансформатор, который преобразовывает низковольтный высокоамперный ток в высоковольтный низкоамперный ток при высоких частотах. Ты помнишь, когда мы были детьми, у тебя было маленькое зеркало для Барби? Да, я помню это. Оно светилось флуоресцентным светом. Хорошо, Николя Тесла открыл флуоресцентный свет, без него мы не имели переменного тока. Радио, телевидение, технологии рентгена, индукционных моторов, лазеров. Ничего бы не было, если бы не он. Или рок-группа Тесла. Тесла был настоящий гений. Если мы обратили бы больше внимания на его идеи, мир был бы намного лучше. Мы имели бы свободную массовую связь, свободный транспорт, свободную энергию для каждого. Именно поэтому они дискредитировали его в конце. Из-за свободной энергии. Он считал Землю проводником акустического резонанса. Какая красивая идея. Да. Итак, Джек, ты собираешься показать мне, как эта катушка работает? Да, хорошо. Тебе понадобится вот это. Хорошо. Ты готова, Мэг? Я готова. Проклятие. Кое-что пошло не так, как надо. Было круто. Да, но не предполагалось, что оно остановится. Предполагалось, что оно будет продолжать работать. Я не знаю, что случилось. Может, ты сжег конденсатор? Нет, я не сжег конденсатор.
Возможно, это выбило защитный предохранитель. Да, твой защитный предохранитель от электрического шока. Да, я знаю, что такое предохранитель. Это не то, что случилось. Вы не должны огрызаться на меня. Я думаю, может, то, откуда появляются искры, слишком далеко друг от друга на твоей искрящейся катушке, вибраторе. Да, может быть, это. Я полагаю... Да, это... Это. Вот именно, ты права в этом. Я не проверял это раньше. Ладно, я собираюсь идти домой и проверить там это. Ты пойдешь в боулинг завтра? Да, я буду там. Хорошо, увидимся там. Земля как проводник акустического резонанса. Джек показывает Мэг свою катушку Тесла. Итак, Джек, ты собирался рассказать мне о своей катушке Тесла? Ты сказала, что не хочешь слышать об этом. Да, я знаю, но это было некоторое время назад. Хорошо, я не знаю, хочу ли я об этом говорить. Давай, Джек. Ты тащил ее сюда всю дорогу в своем маленьком красном фургоне. Давай, просто расскажи мне об этом. Хорошо, я сделал ее на основе первоначального проекта изобретателя Николя Тесла. Это преобразователь воздуха с первичной и вторичной катушками, которые настроены, чтобы резонировать. В общем, это трансформатор, который преобразовывает низковольтный высокоамперный ток в высоковольтный низкоамперный ток при высоких частотах. Ты помнишь, когда мы были детьми, у тебя было маленькое зеркало для Барби? Да, я помню это. Оно светилось флуоресцентным светом. Хорошо, Николя Тесла открыл флуоресцентный свет. Без него мы не имели переменного тока. Радио, телевидение, технологии рентгена.
индукционных моторов, лазеров. Ничего бы не было, если бы не он. Или рок-группа Тесла. Тесла был настоящий гений. Если мы обратили бы больше внимания на его идеи, мир был бы намного лучше. Мы имели бы свободную массовую связь, свободный транспорт, свободную энергию для каждого. Именно поэтому они дискредитировали его в конце. Из-за свободной энергии. Он считал Землю проводником акустического резонанса. Какая красивая идея. Да. Итак, Джек, ты собираешься показать мне, как эта катушка работает? Да, хорошо. Тебе понадобится вот это. Хорошо. Ты готова, Мэг? Я готова. Проклятие. Кое-что пошло не так, как надо. Было круто. Да, но не предполагалось, что оно остановится. Предполагалось, что оно будет продолжать работать. Я не знаю, что случилось. Может, ты сжег конденсатор? Нет, я не сжег конденсатор. Возможно, это выбило защитный предохранитель. Да, твой защитный предохранитель от электрического шока. Да, я знаю, что такое предохранитель. Это не то, что случилось. Вы не должны огрызаться на меня. Я думаю, может, то, откуда появляются искры, слишком далеко друг от друга на твоей искрящейся катушке, вибраторе. Да, может быть, это. Я полагаю... Да, это... Вот именно, ты права в этом. Я не проверял это раньше. Ладно, я собираюсь идти домой и проверить там это. Ты пойдешь в боулинг завтра? Да, я буду там. Хорошо, увидимся там. Земля как проводник акустического резонанса.